Так-то лучше. Я бы охуел, если бы она сейчас доехала сразу. Здравствуй. Вижу, ты сегодня в хорошем настроении. Не, сегодня как раз нет, вчера был в хорошем настроении. Рисовал твой портрет. Может, чекнешь Блядь, после стрима? ну Или после стрима, сейчас? может быть, после стрима. Тайм-код 3:20. Вы знаете, какие я обожаю смотреть видосы во время стрима Казика? Вчера я был в хорошем настроении, сегодня как раз нет. Опять это какая-то микроинфекция. А я подозреваю из-за того, что, ну, типа, последние дни много людей в дом заламливалось. Это, наверное, связано. Как бы все проблемы от людей, как известно. Как и болезни. Собственно, когда дышишь, разделяешь воздух с толпой человек, то шансы заболеть x10, x20, ну и т.д. Понятно, что ничего серьезного, но... Сегодня уже не прям хорошее настроение. Вчера было прям охуенно, я вчера еще хорошо поспал прям. Вчера в какой-то веке, короче, заснул. Ну, не то что моментально, заснул где-то за минут 20. Вообще, я, блядь, не просыпался. И проснулся супер выспавшимся, короче. Это было охуенно. Сегодня не могу похвастаться тем же.